Здравствуйте, дорогие друзья! Коричневый цвет в сочетании в одежде дает ощущение стабильности, надежности и благосостояния. Коричневый цвет – это природный цвет. Он имеет очень широкую гамму оттенков. Условно их можно разделить на темные и светлые. Но кроме того, каждый из этих оттенков может быть теплым или холодным. Давайте рассмотрим сочетание коричневого с другими цветами. Коричневый и черный. Черный и темно-коричневый в сочетании смотрятся скучно и, мне кажется, даже немножко депрессивно. Лучше всего с черным сочетаются светлые оттенки коричневого. Например, такие как кофе с молоком, желто-коричневый. Такие сочетания с черным выглядят более изысканно и интересно. Коричневый плюс белый. В этом дуэте предпочтительнее, чтобы доминировал белый, а коричневый присутствовал в более дополнительном цвете. Коричневый плюс серый. С серым хорошо сочетаются теплые и насыщенные оттенки коричневого. Желто-коричневого, красно-коричневого, светло-коричневого. Серо-коричневый наряд можно разбавить белым цветом, что освежит и добавит яркость в образ. Коричневый плюс синий. Это очень гармоничное сочетание, но здесь существует правило объединять цвета, разные по тону, например, темно-синий и светло-коричневый, насыщенный синий и приглушенный мягко-светло-коричневый. Третьим цветом в образе может быть белый или голубой. Коричневый плюс голубой. Это спокойное и гармоничное сочетание. Насыщенные оттенки голубого хорошо смотрятся с более темными и насыщенными оттенками коричневого. Коричневый плюс зеленый. Это природное сочетание. Теплые оттенки коричневого, желто-коричневого, красно-коричневого гармоничны с оливковым, травяным цветом. А холодный серо-коричневый подходит к изумрудному цвету, мятному. Коричневый плюс желтый. Это уютное сочетание. С желтым хорошо гармонируют практически все коричневые оттенки. Коричневый плюс красный смотрится ярко и создается очень эффектный образ. Коричневый плюс оранжевый. Чем темнее оттенок коричневого, тем ярче будет смотреться оранжевый. Коричневый плюс фиолетовый – это изысканное и элегантное сочетание.
Спасибо, друзья, что вы были со мной. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всего хорошего вам!